Donc on devait avoir au dernier étage les salles d'opération, oui. la réanimation à l'avant-dernier étage, Et puis les chambres pour les patients. Voilà. Et tout ça est dans le même quasiment bâtiment. non utilisable, à part les salles d'opération qui fonctionnent déjà. Mais il n'est pas fini. Il n'y a que des murs, comme j'ai compris. Et en plus, il y a des équipements très chers pour faire des analyses qui est très difficile pour moi de traduire. Здесь планируется выход здесь, непосредственно, чтобы больных внизу, и МРТ здесь. On envisageait de faire une porte ici pour transporter les patients. Чтобы взаимосвязано было с корпусом, чтобы хирургических больных можно очень В 2013 году как раз начато, в 2014 прекращено. Закуплено было, аппаратура уже стоит здесь, в Донецке. On a commencé de construire ce bâtiment en 2013. Et tout de suite, quand la guerre a commencé, Фирмы, которые изначально должны были заниматься строительством, они уже не существуют в Донецке. выехали или Ну, то есть там специализированные фирмы, которые непосредственно медицинским строительством занимаются. Et même les compagnies qui ont baptisé, et ils n'existent plus en Ukraine parce que ce sont les compagnies spéciales, les compagnies de bâtiments qui construisent des bâtiments Médicaux, oui. Ну, тут это абсолютно специфические требования к корпусу, то есть из-за рентгеновского облучения должна быть защита, стоять определенная. То есть, чтобы Parce было работа. que c'est très spécifique des bâtiments comme ça, surtout à cause des rayonnements, parce que des X-rays. Ah oui, des rayons X, ouais. То есть стены Voilà. Et специально обшиваются les murs doivent être свинцом, spécifiques. Ah oui, pour arrêter les чтобы не rayons было излучения. Но, к сожалению, все осталось только в проекте. Там соседний зал, он закрыт. Он сейчас законсервирован, потому что операция детский. Рядышком такой же зал был детский. То есть такая же аппаратура. Да. До операции и после операции, в зависимости от тяжести состояния. Мужчин перевели, то ли с инфарктом, то ли чем-то. Ну, поставить что-то минутами. А взрослая кардиохирургия не так пострадала в детская или тоже? Ну, там специалистов больше. D'accord. Qui n'est pas installée. Тоже не делают глаза, потому что некому вводить. On pourra bien l'utiliser, mais il n'y a pas de spécialiste pour l'installer. Из ящика мы достали, чтобы не мешало по объему. Просто некуда делать даже аппаратуру. Повторная госпитализация плавно поступила. Остальные дети сейчас на выходе диагностику проходят в поликлинике. Процедурах. Ну, то же самое, кровати. Все, Советский Союз. Il a subi les 3 opérations déjà ici ou il a dû être emmené ailleurs? А вот здесь мы делали 3 операции, да? Да. Да, и все. То есть это мы оперировали просто в предыдущей, последняя операция у него была в 2014 году. Пока у нас был коллектив. Последняя? Ну, не последняя, предпоследняя. La deuxième opération a été faite en 2014, quand il y avait des spécialistes. Ah. Donc tout ça, c'est de l'équipement qui ne peut toujours pas être installé. Oui, exactement. Tu peux imaginer? Здесь кое-что просрочено, нужно стоят оксигенаторы, которые у нас Которые уже вообще нет. нельзя использовать. Они не перестерилизуются, а срок стерильности закончился в 2014 году. Alors, il y a des équipements qui ne peuvent plus être utilisés parce qu'il doit être stérile et la date est déjà passée. И они их закупили перед самой войной, но сроки стерильности были такие уже впритык, что вот можно было использовать. Их надо было или в 2014 использовать, а как раз боевых действий. Ils ont acheté juste avant la guerre et ils doivent être utilisés juste tout de suite, mais comme la guerre est commencée, on n'est pas utilisé. Ici, donc au niveau de l'hôpital, donc ils ont besoin d'un certain nombre de spécialistes pour installer des équipements. Ils ont besoin aussi de pouvoir terminer ce bâtiment qu'on a vu, cette annexe là, pour pouvoir faire venir les patients
qui est toujours coincé. Quelle est vraiment la priorité sur laquelle, on va dire, les différentes organisations humanitaires, pas seulement Vostok France, mais si on arrive à regrouper un certain nombre d'organisations humanitaires pour cet hôpital, quelle est vraiment la priorité sur laquelle ils veulent allouer les fonds pour les différents départements de l'hôpital? Она сказала, что она, в частности, мы хотим привлечь несколько гуманитарных ассоциаций, так как для одной ассоциации это много. Вот. Какие приоритеты сейчас у вас есть, если мы начнем какую-то кампанию разворачивать по этому? Привлечь специалистов, закончить вот это здание, которое недостроено. А что, могут помочь? Ну, Давайте так сделаем. Вот вы смотрели сегодня СКТ, то есть недостроенное здание, где у нас есть аппарат, этот, компьютерный томограф называется. Вот. Это будет, потому что то здание, это слишком большие деньги, и вроде бы мне уже пообещали. на то здание достраивать. Да, давайте, а это здание, вот, которое вы сегодня видели, небольшое. Ой, мы так запутались уже, мы столько всего видели. Это называется Это что, он переходит аппарат. как пристроечка. Вот. Если бы его довели до конца, у нас аппаратура, если бы еще и аппаратуру эту помогли установить, потому что для того, чтобы ее установить, нужно пригласить этих фермачей. Это все не так просто, это достаточно затратно. И я думаю, что идти на весь корпус это будет пока еще рано. А вот взять конкретно небольшую. А вот эту пристройку, это будет меньше по стоимости, да? Ну это же маленькое. Это устанавливается компьютерный томограф. СКТ. Я ему сказал. Сказал. Ну там И же МРТ. недостроено вот это. Нет, там МРТ не надо, МРТ у нас нет. А вот СКТ, СКТ. вот это небольшая пристройка. Ничего, там, то есть, вот если это, я думаю, что это будет правильно. Они между собой связаны, если говорить, этот корпус детская кардиохирургия, а без компьютерной томографии диагностика не будет современной, я бы так сказал. Аппарат есть, и аппарат выходит из строя со временем, если его не использовать. А если это отремонтировать и пригласить инженеров, и они бы открыли, это было бы очень здорово. Ну, а там достраивать само здание необходимо еще? Ну, само здание стоит. Вы не помните, да, что? Ну это где кирпичи делают, кирпичи на из кабинета директора. Пойди, Я что- вас за угол отвел. В переходе стояли. я но помню, то, что там только стены. Да. Да, только стены Крыша. и крыша. Все нормально. Ну да, ну там то есть работы... Работы хватает, вот так хватает. Ну, самое, что у нас аппарат, который дороже, чем этот корпус, 3 раза стоит. И он портится. Понятно. То есть для того, чтобы установить этот аппарат, надо закончить сначала... вот это. Ну, там не так много, но с установкой это будет достаточно приличная сумма. Но, понимаете, вы говорите, а вы хотели весь тот корпус? Не, мы бы хотели вообще все. Всё. Но другой вопрос, что мы можем. Ой-ой-ой, вот. Ну, вы сами спросили, вы сами сказали достроить и наладить. Вот это конкретно, это понимаете, это то, что реально. Просто этот томограф был единственный вообще на регион. Да. Такого второго здесь нет. Ce qui est très important maintenant, la priorité, c'est de finir la construction de ce petit bâtiment. Tu te souviens, avec juste les murs. Oui. Alors, il faut le finir pour installer le tomographe ou quelque chose comme ça, qui est énormément cher, qui est 3 fois plus cher que le bâtiment. Mais pour l'installer, il faut absolument finir la construction et puis inviter les spécialistes, les ingénieurs qui puissent installer. Oui, mais c'est absolument nécessaire parce que sans cet appareil, c'est impossible de faire le diagnostic normal. Comme il faut. Et ça sera un appareil unique sur toute la région. Sur toute la région. Donc, est-ce que là, c'est une question de moyens financiers, mais aussi d'arriver à faire venir les spécialistes, d'arriver à les motiver en fait pour venir ici en zone de guerre. Donc, on a besoin à la fois de fonds, mais aussi de spécialistes qui vont accepter en fait de prendre le risque de venir ici. Приступим к делу. Да. Да, давайте. Да, я объяснила Кристель, но она сказала, что это помимо того,
мотивированных, которые могли бы Ну, приехать и строительство мы без закона, а вот установку, да, сначала надо построить корпус, ну, достроить его, а потом приглашать. Ну, давайте сначала достроим, а за это время пусть начинают, за это время будем заниматься приглашением. Это проще значительно. найти специалистов. Конечно. Мы в России найдем, договоримся. Il croit que c'est beaucoup plus facile de trouver des spécialistes que de finir la construction de ce bâtiment. Mhm. Alors, si on commence, on va trouver des spécialistes. De combien est-ce qu'ils ont besoin pour terminer la construction de ce bâtiment? А сколько будет стоить, чтобы закончить строительство? À peu près. Хотя Hein, бы c'est- приблизительно. Ну, мне что-то Леонид Петрович называл сумму. Ну, это сумма приличная. Давайте мы сделаем так. Вам надо, конечно, озвучивать, да? Ну, они просили какой-то проект, то есть проект смета, есть. это смета. Значит, вот это, что стоит только коробка, а там нет коммуникации, ничего. В общем, мне сказал мой заместитель, который занимается, что завтра будет уже окончательная смета, а примерная сумма 27 миллионов рублей. La somme à peu près 27 millions d'euros. 27 millions d'euros. Parce qu'il y a juste des murs. Oui, il faut tout faire, Et quoi. il faut tout faire, il n'y a pas de communication, il n'y a rien. Это значительно меньше. Но, понимаете, для меня эта сумма как поднебесье какое-то. Вот. Но я и задал вопрос, вы слышали, а что так дорого? Коммуникации, но я вам хочу сказать, что мы пригласим, если будем делать, независимых экспертов, чтобы они подтвердили эту сумму, чтобы у вас не было проблем, и у меня тоже, чтобы это было все по-честному. Ну, дай Бог, конечно, чтобы получилось. Стоимость аппарата просто. А? Сколько стоимость аппарата? Не знаю, ты знаешь. Ну, я знаю, что он больше 3 миллионов долларов стоит. Долларов. Ну, L'appareil аппарат, qui который est там installé будет là-bas стоять. coûte plus de 3 millions de dollars. Ouais.